Доброго ранку, приємного початку нового дня. Нашій студії Маргарита Беус, професійний артист Мім. Доброго ранку, Маргарита. А, взагалі, артисти рано прокидаються чи ні? Важко було сьогодні вставати. Так, uh, да, але іскусство потребує жертв. Як говорила моя мама взагалі жанр пантоміма для нас? Це такий досить можна сказати незвіданий жанр, адже так всі звикли бачити артистів мімів, ось в такому образі з білою фарбою на обличчі. Це сприймається більше як розвага, як веселище, але це все ж таки вид мистецтва. Розкажіть, що пантоміма для вас для мене пантоміма — пантаміма прежде всего, іскуства. Можно сказать даже театральное искусство, но э, это огромная возможность создать целый мир на сцене без слов, только посредством своего тела, своих движений. Э, и, к сожалению, к сожалению, э, у нас уже сложился стереотип, да, что мим это как бы человек, который в гриме, в тельняшке, вот, и как-то там кривляется. Но на самом деле э, есть необъятные просторы, которые можно заполонять, как можно создавать прекрасные спектакли, которые, я уверена, э, будут также захватывать сердца, как и артисты в гриме. Вот, то есть, э, как я всегда говорю, мим — это не только кривляющийся артист. Это действительно э, человек, профессионал, который э, работает в сфере искусства. Это не просто развлечение. Так, ви займаєтесь цим професійно. Як давно вже ви вже цим займаєтесь, uh -huh. і як взагалі прийшли саме до цього виду? Тому uh -huh. що дійсно музика, танці, театральне мистецтво це досить таки поширені види мистецтва. Yeah. От пантоміма. Що спонукнула саме з цим зайнятися? Ну, uh -huh. скажу по секрету, я на сам бути мічтала бить актрисою, uh -huh. як моя мама в своєму. Я вообще начинала с декламации, то есть, вот на школьных конкурсах была ведущей, читала стихи, но потом я училась на юридическом факультете. У меня все хорошо получалось, но все-таки тянуло вот к искусству. И мама предложила мне приехать к ней в Париж пойти на спектакль школы пантомимы театра и танца Мажение, в которой я впоследствии училась. Мне очень понравилось. Я прошла собеседование. И в последующие два года, это уже, наверное, лет восемь назад, mm -hmm. я поступила в эту школу. И, честно, я, наверное, первый год была уверена, что я буду актрисой. То есть это такая хорошая база, когда ты прорабатываешь свои эмоции, вот, для того, чтобы потом выступать на сцене. То есть школа занимается взагалі театральным искусством, там немає напрямків таких конкретных пантомимов? Э, ну, это конкретно пантомима, ага. да. Ну, там были и театры, и пение, угу. и танцы. Вот. Но я так поняла, что пантомима заполонила мое сердце, <laughs> вот, и без нее я уже как бы никуда. Поэтому э, я закончила учебу, два года я проучилась, получила диплом. И мне предложили даже остаться и преподавать в этой школе. Mm -hmm. Но я решила вернуться в любимую Полтаву, в любимую Украину, чтобы как-нибудь продолжать это дело здесь. Тем более это очень не распространенное, скажем так, искусство. Вот. Ну и вот как-то пытаемся работать здесь. А щодо того, ви говорили, що любили читати вірші, mm -hmm. так декламувати, а пантоміма yeah. це таке мистецтво, яке без слів взагалі, yeah. не, не хочеться, не тягне якось щось, щось сказати. Ну, знаєте, коли живеш кілька років в іншій країні, і спочатку навіть не знаєш язик, ти вже по суті мовчиш більше, ніж так. Поэтому, может быть, как-то привыкла. Бывали моменты, когда хотелось, знаете, так взять и сказать что-то. Но все-таки то, те возможности, которые открывает это искусство, они необъятные. И именно этим она завораживает, она заполняет сердца. Поэтому вот как-то я все-таки осталась вот при этом. При этом чи важко навчитися взагалі цьому мистецтву? Хто може uh -huh. розпочинати вчитися? Це можна робити з маличкою, чи в принципі вже такі більш досвідчені можна сказати, люди? Well, uh, я вважаю, що uh, можна починати займатися хоча б с 15 лет. Тому що пантомима – це на самом деле тяжелий труд фізичний А, uh, нужно абсолютно повністю. обладать своим телом, контролировать каждое мелкое движение. Поэтому детям, к сожалению, можно, да, как-то там каких-то зверюшек, да, угу. основы. Но даже самая базисная вот сам база, которую мы начинаем, да, там как-то прикасаться к предметам, это достаточно ну для для деток. Но для э, уже более взрослых людей, в принципе, все возможно. Но как показывает опыт, вот у меня есть студенты. Я их хочу, то, конечно, это тоже не всем легко дается, потому что есть определенные физические предрасположенности. Кому-то легче, кому-то сложнее. Но если, я уверена, если заниматься дома каждый день, студенты, занимайтесь дома каждый день, у вас все получится. А как необходимо заниматься? Ты сочиняешь, есть, возможно, комплекс вправ, або над чем треба работать для того, чтобы достигнуть mm -hmm. успехи? У нас есть основные базисные комплексы. Это э, прикасание к предметам, которое на самом деле очень важное, которое впоследствии будет служить базой для основных э, действий. Также у нас Ощумается есть... мается на увазе? Ну, тортами. к примеру, вот э, что я самая первая учу, это прикасаться к там, яблоку, например. То есть надо сначала прикоснуться к яблоку, угу. сделать предмет, оторвать его от плоскости и презентовать. Дальше его положить, оторвать руку от предмета и как бы расслабить руку. То есть э, а. эта база на самом деле кажется, ну что там, да, взять яблочко, uh -huh. но если это делать смазано, uh -huh. то вы получается щиткисть, ничего не берете. Да, рухи вот поводном. эта четкость очень важна, и мы ее отрабатываем на каждом занятии. То есть год за годом нужно это отрабатывать. Uh -huh ну и классические там шаги, которые тоже как бы шаг мимо у нас самый известный, мы его тоже отрабатываем, отрабатываем, потому что э, на самом деле кажется, ну что там сделать пару шагов, а на самом деле очень сложно, вот Що стосується ідей для постановок, mm -hmm. як вони обираються, чи можливо, що вас над... Це ви придумаєте ідеї в основному, чи ви надаєте якісь просто базовий поштовх, а далі вже йде так по накатанні? Ну, є определене направлення, яка <таспоріка> є там ідея, яка давно вітала в моїй голові. скажем так когда я даю студентам какую-то определенную тему например там э, что-то на кухне мы готовим да там какая-то техника нарезания там готовка то вот проблема у них вот на лице вот нету знаете какого-то образа и поэтому я mm. подумала М, надо значит давать такую тему чтобы они придумали какие-то интересные образы вот и началось там какие-то ведьмочки, какие-то монстры и так далее. И действительно, вот э, им очень как бы они вошли в эти образы. И вот э, я им даю импровизацию, какую-то определенную там ведьмочка на кухне, да. И вот каждый создает какой-то э, этюд. Uh -huh. Потом мы выбираем, какой, в принципе, более-менее неплох. Мы его отрабатываем, и уже из этих этюдов мы собираем спектакль, который в итоге и показываем. То есть, по сути, идея моя, но вся работа студентов. Uh -huh. вот. То они уже сами как-то импровизуют, да, находят да, якийсь... да, да, это их идеи, да. Что касается а, а музыки, яка подбирается, uh -huh. постановки бывают також и без музыки? Как подбирается uh -hmm. підбір? Все возможно, но, конечно, будет интереснее, если это будет целостный спектакль в плане э, образа, в плане костюма и музыки. То есть мы потом уже сами подбираем музыкальное сопровождение. То есть кто как больше чувствует? Если это цирк, там э, студенты подбирают какую-то цирковую музыку. Если там еще какой-то, то вот они как-то, вот как чувствуют, так и подбирают костюмы, також может быть и разным, потому что все звукладис на в таком конкретном образе и мимо, это расфарбование обличит, это також обязательный я На самом нет? деле нет, вот сколько я училась, да, мы ни разу не делали вот такой вот классический образ. Почему? Потому что а, важны же сами эмоции, не то, как у тебя разрисовано лицо. Костюм, да, то есть не такой, но вот, например, если ты играешь там, не знаю, ведьму или Принцессу, uh -huh. да, у тебя будет соответственный наряд, но и на лице не обязательно рисовать, то есть ты в образе, то есть там где-то что-то подкрасил соответственно своего образа и получается как бы целостный, а так это как бы немножечко такой обобщенный, который не всегда позволяет как бы тот спектр эмоций, которые хотелось бы показать. Вообще, что касается развития пантомимы как искусства, как вы выражаете, какие есть перспективы и как можно заучивать возможно, до, до навчання? Ну, к сожалению, на данный момент я не могу сказать, что люди абсолютно понимают, что такое пантомима. Наверное, почему? Потому что нет именно спектаклей, которые бы можно было видеть и сказать: "Ага, вот это очень интересно". Поэтому, ну, с моей стороны, в Полтаве, наверное, как бы немногие люди, наверное, только я одна, которые вообще э, хотят создавать такие спектакли. Поэтому я и мои студенты, готовьтесь, мы будем готовить очень интересные э, спектакли, чтобы показывать публике, чтобы действительно как-то люди поняли, что это тоже еще один вид искусства, который э, очень интересен, который их тоже не оставит равнодушными. Какие темы наичастейше встречаются в самых таких пантомимных постановках? О, это на самом деле э, вот все темы, которые могут быть в фильмах, в жизни и так далее. А какие ближе вам все таки? Ну мне ближе те темы, которые, наверное, вот фантастические. Почему? Потому что опять-таки я люблю, когда персонажи яркие, отработанные, потому что можно, конечно, сделать какой-то этюд сценку, да, когда там пара, они там на кухне или дома, вот какое-то утро просыпаются, там чистят зубки, да, это все можно посредством mm -hmm. пантомимы, но это не так как бы интересно, это обыденно, поэтому вот я стремлюсь к тому, чтобы это было как-то необычно, как-то ну фантастически. А сколько по часу может тривати постановки? Это, зазвичай, короче, чем, там, скажем, какая-то театральная постановка, полноценная, или это одинаково по часу может быть? Абсолютно, абсолютно одинаково, может быть полчаса, может быть два часа, то есть в зависимости угу. от того, вот какую идею вы закладываете и как вы хотите показать развитие, да, вот так же, как и спектакль, есть какая-то завязка, кульминация и развязка, то есть у нас приблизительно так же самое, хотя есть особенность, у нас не Це така абстракція, з которой кожен сам себе щось придумує, розуміє, кожен сам своє. Вот. Можливо, якщо б у вас був такий шанс, щоб ви могли привнести у цей вид мистецтво свого нового, своєго. Можливо, є якісь ідеї, які б хотілося б а, втілити у життя. Я думаю, идей на самом деле много, но э, тут хоть, хотя бы, хотя бы э, что-то ну, на данный момент сделать бы, потому что времени очень мало на это все. И вот со студентом у меня один час в неделю. Угу. Вот, э, то есть мы работаем от и до. Поэтому много идей сейчас мы воплотить не можем. То есть то, что сейчас есть, вот двигаться по программе к спектаклю, да, вот это мы можем. Поэтому исходя из этого как-то вот приходится вжимать в себя в рамки. Так, не знаю, мені, наприклад, дуже сподобалися ці вправи, mm -hmm. різноманітні рухи. Не знаю, мені здається, ми цю тему будемо ще обов'язково в наших ефірах розвивати, тому що дійсно дуже цікаво. І навіть, може, колись вас запросимо з якоюсь постановочкою. Може бути. хорошо. Будемо чекати. Дякуємо. Спасибо Надзвичайно вам. цікаво було. В нашій студії була Маргарита Беллс, професійний артист мім. А, і ще таке, на сам кінець, питання: взагалі, артисти, це. Така персона, яка е, іноді е, якось, приховує свої емоції. Сьогодні день народження смайла таке цікаве свято. А, чи доводилось і чи часто доводиться вам якось, коли сумно на душі, а доводиться посміхатися? Е, ну, Буває, звісно, тому що артист моєї професії это Тобто, ну, да? То Когда є определенная роль, навіть мимо, яку потрібно нужно грати. Бывает, конечно, настроение не очень. Бывает, э, как бы что-то не хочется. Но я, а, а как к себе налаштувати в таком выпад. Знаете, я всегда думаю: ну я же, я же все, все смогу, потому что я помню свою роль, я знаю, что я буду делать, я не буду переживать. Почему? Потому что э, у меня все отработано, у меня все получится. И тем более я думаю не только о себе, а о зрителях, которые, возможно, ждут этого. И это не столько мои чувства, сколько их там, например, праздник. Поэтому э, я хочу для них создать праздник. И поэтому э, мне потом уже становится легче. Вот, и я просто вхожу в этот образ и уже как бы, в таком тонусе как бы, вот, играю до конца. Ми бажаємо вам успіху, ваші нелегкій праці і бажаємо, щоб цей вид розвивався і щоб якомога більше людей якось долучалося до нього і могло спостерігати такі чудові постановки. Дякую. большою.